Всем привет, с вами я Олег, и мы продолжаем играть в Sleeping Dogs. Напомню, в прошлой части у нас была свадьба, где произошел массовый расстрел и убили Уинстона. То сейчас мы займем его место. Ну что, погнали. Это не по-человечески. На мой взгляд, так никто не будет тусовки, какие-то бандиты. Мы едем на задание. На свадьбе серии дядюшка Бог чуть не погиб, но вовремя его спасли. Так скажем, это хорошо, что он погиб. Where is this guy? Звонок. Hotshot's trying to kill me! He's crazy! He's... Shit! Так, сорви голова. И тут прослушать нам надо. Сервис движения антенн. Ребят, я понял, как это делается. Так, вот надо ехать. Я не сразу поймешь. Что-то нам куда едем. Куда нам ехать? Черт. По-моему, нам сюда ехать. Вроде правильно. Сейчас здесь эту еще антенну поймать. Может, нам пешком это надо делать? Пойдемте пешком. Фу, блин, так тут все. Антенну какую-то понапридумывали. Вроде правильно. О, все, добрались. Hello? Hello? Is anyone there? What? Hello? Hello? Can you tell me where you are? О, нам нужно найти общую для всех антенн. Look, I'm coming to get you, okay? He ran us over in a Bachman. Okay, look, I'm trying to find you. Hang on. You gotta keep talking. Stay on the line, okay? He's got crushed. What row were you on? Can you hear me? I'm just standing here. My feet are
sure? Does he need an ambulance? He's gone. He's gone. Was it Hotshot? Нам ничего-то не можем Ой, найти да. сигнал поймать. Так, мы здесь Don't уже hang up. были. О, Fucking Господи. hell. Фу, как тут всё запутано. Where's this guy? Hotshot's trying to kill me. He's crazy. He's... Shit! Мы будем заново это делать. Сейчас машину возьмем. Сейчас у нас получится. Hello? Hello? Is anyone there? What? Hello? Hello? Can you tell me where you are? What? He's dead. Ace is dead. Look, I'm coming to get you, okay? He ran us over and I'm Bachman. Okay, look, I'm trying to О, find you. вон оно Hang как on. делается. You gotta keep talking. Stay on the line, okay? Ace got crushed. What row were you on? Can you hear me? I'm just standing here. My feet are wet. Ace is dead. Are you sure? Does he need an ambulance? У нас не He's gone. получается. He's gone. Was it Hotshot? Are you there? Don't hang up. Ой, блин, Fucking не hell. получается. Ребят, просканировали мы это место. Пришлось, к сожалению, это сделать на паузе, так как не с первого раза это все получилось. Но нам с девушкой убивают, и нужна помощь. Сейчас мы поедем ее спасать. Быстро надо это сделать. Это как нам расследовать такого? Будем думать. Так, спускаемся, смотрим. По-моему, что-то... Нет, она жива, сука. I tried to help him, Ga, but he's not breathing. There's blood everywhere. We were in front. Ace was winning, Ga. At least he thought he was winning, oh. Hotshot was setting us up. He got alongside the back of the car. Ran us into the railing. Pushed us up against it. We flipped over it. The wheel went right into Ace's chest. You'll be all right. Hang in there. Надо нам отсюда сваливать. Капец. Это возможно? Фотографируйте машину. О, Господи. Давай. Камера. Все, сфоткали. Звонит Кен. Inspector?
Hotshot killed Ace. Damn it, Wei, we were supposed to catch them in the act. Yeah, well, they acted too fast. I have an eyewitness statement and all the evidence you need to get this bag of shit off the streets. I'll type out a warrant. Don't bother, I have a better idea. I'll challenge him to a race, and once we're in it, I'll lead him right to you. All right, but Wei, I want him alive. Так, сейчас мы будем вызывать сорвиголову на гонку. В общем, у нас предстоит гонка с сорвиголовой. И в этот момент будет подстроено так, что полиция должна, по плану будет его схватить. Но посмотрим, что из этого выйдет. Вот СМС сорвиголова. Посмотрим, кто правит улицы, где ты прячешься. Отправить. Ждем ответа. Нам нужна быстрая машина, быстрая машина. Быстрый автомобиль. Сейчас найдем тачку. Вот. Уже нашли. Опа, быстренько. Погнали. Какая она резвая машина. Здесь главное. Ой, ничего себе. Кошмар. Тачка. Лазис. Резвая. Тяжело с нами справиться. Едем. Тараканы. Половину. Всю тачку уже разбили. Зато его долбанули тачку. Я хоть один момент. Sucker! You gotta cheat to win? It's not cheating if you win! You know it's dangerous to drive and talk, right? You suck! You know that? Hey, wait! You think you're good? Ace thought he was good too! They find all the pieces of him yet?
Todd shut up. Little punk never shuts up. You should have seen the look on his face when we charged him with murder. He'll get 20 years at least. Nobody pays much attention to those guys, but they kill or injure dozens of people a year. Possible to say how many lives you saved, but you really did a job on this one, Officer Shen. Если бы я просто позволил этой мысли влезть себе в голову. Давайте клетку. Находится среди женщин. Неописуемо просто. Это нужно эмоции пережить. Сыграть, пережить эти эмоции. Вот за что мне нравится. Эти моменты. Пешочком пройдемся. Полезно будет. I found one of your statues. The snake. I am grateful. I promised myself I wouldn't train members of the Triads anymore. Not good for one's karma. What makes you think I'm in the Triads? Don't lie to me. If there are things you can't reveal, don't. But never lie. How do we talk about the things I can't reveal? You don't need to. I knew you well once. I don't believe people change that much. Right. Appreciate your faith. What would you like to learn? Сейчас будем прием разучивать. Карман, ты что несешь, Саня? Она грешница, она такой... Давайте вот этот прием. Она тварь, она бы нас сдала. Нет, не этот. Да блин, флагерь, кто она? Сбивающий удар. I'm ashamed to call myself your teacher. Понял. Your failure is truly breathtaking. Faster! Капец, как это интересно изучивать новые приемы. Harder! Еще раз. I'm embarrassed for you. Попробуем еще раз. I shame at your performance. Ох, сейчас Grows будет. by the minute. Ну давайте. How can they learn? You provide such a weak position. Получаем. Раз. Не, ребят, эти приемы полезно изучать, так как у нас очень часто рукопашные бои. И статуэтку нас обучают этим приемам. You have fought with such towering ineptitude. Хотя... Have you been drinking? Да что такое? Не хочет что-то он делать. Нет, так. А так, их трое осталось. Ну, ладно. Depth of your incompetence frightens me. Нам нужно сбивающий делать. I can see you struggling with the weight of your sand. Так вот, получаем. Ah, to care so little about Что у вас skill. двое осталось? Или трое? Awful. Да ш... I'm ashamed to call myself your teacher. Please stop by again if you find one of my statues. Что, пошли?
получили сбивающий удар. Теперь мы можем наносить сильные уроны. Ну что, ребят, на этом я предлагаю закончить. С вами был Олег. Всем пока.